Череда всяких выборов, от выбора песни для вечера, до выбора места проживания в абсолютно другой точке планеты, триває щодня, не перериваючись. Багато речей, які здаються нам значними сьогодні. Вже завтра виявляються абсолютно неважливими, не вартими, яких би то не було переживань та нервів. Але деякі мають сенс тільки тут і зараз. Ви коли-небудь замислювали, що буде, якщо не прийняти рішення миттєво. Можливо, здійснивши той чи інший вибір, ви перетворюєте своє життя в прекрасну і неймовірну казку. На телеканалі сама програма Мій вибір і я її ведуча Марина Клеменко. І наш сьогоднішній гість Наталія зробила свій вибір. Добрый вечер, Наталья. Добрый вечер, Марина. Расскажите нам, чем вы занимаетесь? Я профессиональный фотограф. Занимаюсь фотографией уже несколько лет. Это было всегда моей мечтой, но в конце концов стала как бы профессиональной деятельностью. Очень люблю фотографировать детей, их заряд эмоций, то есть детская непосредственность, это самое Эмоциональная зарядка, как говорится, на, на другие фотосессии, которые не, не бывают столь эмоциональными и эс, настолько, чтобы, чтобы зарядиться энергией. На самом деле э, фотография ⁇ это искусство. То есть каждый фотограф является фотохудожником. Быть фотографом я мечтала давно. Э, это была мечта с детства, еще когда были вот эти вот... Э, ну, Пленочные фотоаппараты, мы с дедом всегда фотографировали, проявляли пленки в темноте, э, печатали эти фотографии. Наверное, у каждого в советское время была вот эта фотолаборатория в ванной, э, вот эти там реактивы всякие, мы проявляли, печатали фотографии, их было очень много. Ну, как бы время шло, потом это как бы не было возможностью заниматься этим, но все-таки я своего добилась. У меня появился профессиональный фотоаппарат, я пошла учиться. Занимаюсь я фотографией не так давно профессионально, потому что есть очень много нюансов, много аспектов. Отклацать материал и просто его – это одно. А выбрать достойные как бы, кадры, которые действительно чего-то стоят, ну, это Тяжело поначалу, по крайней мере. Все приходит с опытом, потому что э, я думаю нельзя научиться любой профессии за один день. То есть это происходит. Мы учимся все время, постоянно. Все время себя совершенствуем. Э, есть новые технологии какие-то. Все это надо за всем, за всем этим надо угнаться. А когда вы фотографируете, что вы чувствуете? Ну, это бывает по-разному. Если это дети, то это какая-то даже радость. Вот эти детские, даже если ребенок плачет в кадре, это все равно, ну, как бы, такие позитивные эмоции. Если это свадьба, то это я всегда плачу, я не крашусь никогда, потому что я всегда плачу в ЗАГСе. Когда снимают фату, когда танцуют первый танец, это ну, каждый раз переживаешь эти эмоции заново, это все разные люди, абсолютно, то есть они всегда не похожи, они всегда, ну, кто-то более эмоционален, кто-то менее, ну, я всегда плачу, так как ритуал уже, что ли, значит, все хорошо, значит, свадьба действительно душевная и все прекрасно. А что вы любите фотографировать больше всего? Наверное, человеческие эмоции, неважно, это детская съемка или это какая-нибудь студийная. Главное поймать вот эту вот эмоцию человека и передать ее фотографии. А есть ли в нашем городе такие места, либо может не в нашем городе, которые вы любите фотографировать, больше внимания привлекает? Знаете, э, ну наш город вообще как съемочная площадка в любом месте можно найти. Э, если фотограф знает, чего он хочет, он даже в руинах может сфотографировать реально то, что ему нужно. Фотограф в любом случае может найти в любом месте красивый кадр. У меня вот была съемка э, девочки, и получилось, что фотография была под мостом, но моста не сильно видно, и когда спросили где это, и Деталь, что это мост, то многие даже не поняли, что это ну, Московский, что это настолько можно сфотографировать так, что место не угадаешь, где это. А сейчас я предлагаю нашим телезрителям просмотреть небольшой сюжет про Наталью, который приготовили наши журналисты. Давайте посмотрим. Вродлива та неповторна Наталія у дитинстві обожнювала проводити час з дідусем та бабусею на дачі, де завжди ласувала смачним медом, виготовленим її рідними. Дуже Наталичка полюбляла маленьких тваринок, але найбільше уваги приділяла котикам. Тож, де б вона б не була, постійно їх приносила додому. Весела та енергійна дівчинка завжди перебувала в хлоп'ячому оточенні та там відчувала себе як своя і завжди не давала друзям спокою, демонструючи свій маленький, але вже на той час сформований характер. Закінчивши школу, вступила до ДНУ імені Олеся Гончара на економічний факультет. Вела активне студентське життя, грала у КВК та була членом студентської ради факультету. Та на цьому вона не зупинялася і почала освоювати навички до корування та вирішила спробувати свої сили у флористі. Але Наталка зрозуміла, що не до цього лежить її душа, а згодом випадково побачила об'яву про набір фотошколу та, ні на не сумніваючись, одразу пішла навчатися, про що не шкодує і по цей день. Тож ми бажаємо цій чудовій та талановитій дівчині не зупинятися на досягнутому та завжди йти вперед, досягати поставленої мети. А є у вас якісь куміри? Хто і чому імена ні? Ну, куміров, мабуть, немає. Є... допустим, как у любого певца есть своя самая любимая песня. Так вот, у каждого известного и даже неизвестного фотографа есть работы, которые привлекают просто. Наверное, самый эмоциональный фотограф — это Терри Ричардсон. У него, если посмотреть его работы, они вот просто поставлены на эмоциях. Ты чувствуешь эмоцию человека в вот его, в его момент съемки и кажется, что ты видишь в этих фотографиях всю его жизнь. А если у вас своя какая-нибудь мечта? Мечта, ну моя мечта осуществилась. Я стала фотографом. А еще чем вы занимаетесь, кроме фотографии? Кроме фотографии, ну как бы я волонтер. Я волонтер в громадской организации "Творите добро легко» являюсь как бы фотографом этой организации. Мы очень часто проводим у нас на Московске в парке благотворительные фотосессии. Очень, ну, для деток в основном. Все как бы приходят с детками, делаем декорации сами. И вот такое вот как бы еще хобби. А что вы можете пожелать новичкам, которые только начинают заниматься фотографией? Ну, наверное, никогда не сдаваться. Не всегда все сразу получается тренироваться, снимать постоянно, везде, все, все, что можно. Начиная от букашек, заканчивая облаками. Это тоже как бы приумножает опыт и дает возможность человеку определиться, что ему больше нравится. Пейзажи, какие-то портретные съемки, либо свадьбы, либо детские. То есть это поможет определиться с направлением. А вы фотографируете только людей или же все пейзажи тоже вот разные? Ну, природа и все? Если я вижу на съемке какой-то красивый пейзаж, цветы я никогда от этого не отказываюсь, я всегда снимаю. А детей больше всего любите снимать или, или же снимать? Наверное, взрослых? да. Просто детей больше всего. Их их тяжело поймать, они все время активны, подвижны, они никогда не останавливаются. Их очень тяжело поймать, но, возможно, надо к этому стремиться и все получится. Пожелать тебе что-нибудь нашим телезрителям. Хочу пожелать телезрителям, чтобы они никогда не сдавались, всегда добивались своих целей. Почаще ходите на природу, фотографируйте, даже делайте селфи. Они всегда напомнят вам о каком-то счастливом моменте. Спасибо, Наталі, що прийшли к нам, рассказали нам о, о своєму таланте. Спасибо вам ще раз, пожалуйста, приходите в гості. Життя це низка виборів. Це щоденний маленький вибір і вибір глобальний, що повертає життя іншим шляхом. Для кожного очевидно, який вибір слід зробити. Пропаганда ідей людинолюбства, альтруїзму та інших цінностей починає впливати на нас ще в дитинстві. Проте розуміння очевидності цих ідей варто далеко від їх прийняття. Незважаючи на грандіозну маніпуляцію в свідомості в сучасному суспільстві, право робити крок в ту чи іншу сторону залишається за людиною, хоча він не може передбачати та зрозуміти багатьох речей. Нам дано зробити вибір, але не дізнатися про його наслідки. Хто знає, можливо, є частка істини в словах еко вища мудрість полягає в тому, щоб знати, що ти все дізнаєшся на світі занадто пізно. А для вас працювала Марина Клименко. До зустрічі на телеканалі Самай.